Пеллетная печка узкая, без стрейча. Это Salida de Humas. И вот эта труба, по ней у нас попадает воздух с улицы для питания печки, пластиковая. Вот такая печка. Вообще, конечно, это гораздо эффективнее, чем дровяная, на первый взгляд. Не надо возюкаться с этими дровами, засыпал пеллет и все. Да? Спит собака.